Я стою в 7 часов здесь утра. Вот, хочу социальную помощь. С часов 10 сказали, пенсию будет давать, и вот стоим. Два дня стоим, и неизвестно, получу я сегодня или не получу. Везде дают, я прошла, здесь была, и на социальной поликлинике была, и везде очередь сейчас, наверное, больше, чем здесь. Я стоял здесь с 5 утра, вот только-только только, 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 только получил.

Леш. Леш. Стоит, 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 стоит. Эту гуманитарку возьмите, подавите все и дайте мне, мне 500 гривен мои. Даже не тысячу мою тысячу две, дайте мне 500 гривен. если я пойду за то, что я хочу. Что вы мне эту крупу и это постное масло, что? Один говорил, открыл тушенку, она пш, и вонючая, и мне, На, на тебе боже, что боже. И эта крупа, вы думаете, это хорошая крупа? Это где-то залежалась, сто а лет не могу, теперь нам ее отдают. А Никто, никто ничего никак-то не, не, не заботится. Почта до сих пор закрытая, банк закрытый, нигде ничего. Приходится нам вот сюда вот, вот переезжать такую даль. Представляете, это ж пока автобусы очень плохо стали ходить, очень редко. Пока сюда доедешь, битком набито. Пока сюда доедешь. Я живу в таком районе, что у нас проходит зона вот этих боевых действий. И такое ощущение, что ну, летели в нас. Только за, заснешь, только вот задремешь. Они опять начинают. И днем, и ночью. Все перемили. Я уже не верю никакому мире. Они брешут все. Вот пусть они обижаются, а я скажу, как есть. Ну, в основном, где вот этот, как его, аэропорт, с аэропорта. А может туда, может и дальше. А мне кажется, мою хату бьют, бьют, и никак вот, не разобьют. А вы знаете, страшно. Мы будем надеяться все, что у нас перемирие продолжится долго. Мы все хотим мира. У нас никто не хочет войны. Я хочу, чтобы быстрее кончилась война. Чтобы без будет, чтобы нам была пенсия, чтобы у были зарплаты, и чтобы у жизнь стала веселее.